Так, нам вот эту плату надо засунуть в трубу. Вот эту плату в трубу. И подключить еще вот эти вот контакты. Значит, есть два варианта. Обрезать тут и обрезать тут. Тут как бы проблематично и мало. Будем монтировать с этой стороны. И тут надо прибавить где-то миллиметров 7-8 на провода вот на эти. На самом деле, кажется, вроде немножко чуть-чуть надо отрезать. Вот так как тут на провода с этой стороны, то отрежем с этой вот, где прикручивать транзисторы. Примерно посередине, вот я провел линию уже заранее. Середину, на всякий случай, ориентация. Мы эту линию сейчас усилим. Будем ориентироваться, чтобы по ней отрезать будем. Вот линия раздела видна, да? Надеюсь, видна. Откручиваем транзисторы, отгибаем их, ставим радиатор. Я заранее заготовил, там есть радиатор, причем два. С обоих сторон вот этой штуки будет у нас радиатор. Ну, длинную плату отрезан тоже на глаз, как это на глаз разметил. Все на глаз. Упаковка от платы. Некоторые детали разъема. Я купил, не заплатил. Но они не подходят на эти, то есть вот они есть. Но почему-то они не подходят. Значит, что мы сейчас делаем? Откручиваем транзисторы, поднимаем их, ставим на радиатор, отпиливаем плату, усиливаем контакты. И потом уже эти припаиваем к батарее. Балансные резисторы. Поехали.
пользоваться пинцетом. Вот клей на него попал. Да, похоже, клей попал. Какая-то белая фигня. Так, теперь поднимаем транзисторы. Очень хорошо, что они стоят все в одну линию. То есть бывает иногда, что провод вывесен центрально, например, больше сюда. Так как тут нет, мы просто поднимаем аккуратненько. Керамическим ножом, который не замыкает, правда, сейчас пока тут нет. Заряд верхний будем использовать для разметки. Здесь как бы все замыкается, видите, да, никакой заряд нет. То есть мы можем замкнуть смело. Это общий контакт. Нет, это для разметки на радиаторе. И что у нас тут получается, что как бы они сильно торчат. Даже если поставлю ровно, перпендикулярно, то они все равно сильно торчат, да. Потом это невыгодно. Наш радиатор. Здесь вот можно отпиливать, чтобы труба закругляется. Вот, то есть по-хорошему их надо отпаять и заглубить группу глубже. Поставить радиатор только с этой стороны. Хотя основной нагрев на самом деле вон ниже. То есть тут желательно крайний радиатор. Даже если я обрежу вот это ребро. Вот эти вот два ребра радиатора, они будут охлаждать как раз вот центр пластмасски вот этой. Здесь слабо будет охлаждать. Так вообще неудобно выбирать эти. Поставим вот так.
нас место есть, и тут мы планировали усиливать. А усиливать лучше с этих паять. С длинных ног. Значит, попробуем утопить. Я сильно не вгибаю специально, чтобы утопить и заново запаять.